Хорошо, добре. Расскажи, каким боком я могу относиться к брейвикам, групперам. Из-за некоторых приспособленцев моих братков дома больше не ждут. Расскажи своим шестеренкам, насколько ты крут. Вспоминай, с посадкой замут. Я туда не поеду, запустите два плуга. Походу никогда не было друга. Вспоминается через год этот день яркий. Где куски мяса на лице прилипали с запахом средней прожарки. Разъебал очаги коммерсантов, разъебу и клоунов труппу. Храброго припечатал за лупой. Телега на пониженной катится, бояре от Рамзана пятятся перед радейкой, не хотят холоститься. Думаю, АГС это, наверное, суперпушка, и много ума там не нужно. От этого становится душно, мясо любит, чтобы его кушали, неважно, завтрак или ужин. Со стеки под диван стрелял южному, в душ набрать нужно ведь воды. Тень Каваху из-за этого скидывал на меня, а после бросил на землю и терял равновесие. Земное притяжение с помощью суплекса забавно и весело. Лето молодовая, на халюксе по полю гоняю, хаймарсы кидаю. Господа, наблюдаем, как в трусах с поэмом в коробке от риса гуляю. И в погребе на БК сплю, леплю хуйню спешл фаю. Осознаю, хорошо, что перелетает, когда рваны по три летают. Миллер меня успокаивал, глэки такие, что дежурство проебали бы. В тепляк смотрю, вижу кошку, без тепла на СП под рябами викингам можно. Если осторожно, чтоб не свистнула пляга, наливайте до края. И без напряга несите незримую ношу, пока звуком глюет голову коршун. Блять. Шляпа тащит карасика, спит на надувном матрасике. Пижама, стразики, черепахи лазят тут. Стреляем по мразям, играем в игру. В сыром подвале ночуем, приедем к утру. Это и есть истории тру, послушай, мой друг. У меня под ногами черный паук, высекает мух. Это полинный пух на Белгороде бух. Братух, такой вот продукт выпускаем пару раз в году. Давай, Mortal Shell, еще одну. Горите в аду, четкий кричит, ловите, я попаду. Пробиваем Белгород, Баду, how do you do? Не брею бороду, ебло не молодо. Сколько всего наколото, мне лучше в долларах. Салтовский рэпак, мудак, ты трупак. Четыре опера в падике, скрутили шекеля за колпак. What the fuck, no fact. Хули вы все трое опять замолчали? Начал кричать, снова замычали. На оборотне на хвосте нашей газели. Ножку в пол дорогу дымом завесил. Пока вы чухаетесь и ебетесь в анальное отверстие. Нам еще далеко до пенсии. Так на предложение никто и не ответил. С окна дует ветер, погода внесла свои коррективы. Подметим, навстречу в Шкаловск мы летим. Брейте письки, леди. Вечером залетим на баню, проверим. На площади падает Ленин, все довольно уверены. Держим стволы на подготове без сомнения. Состав готов выдвигаться на задание. Квадрат работы был обговорен заранее. По местному рекорд наш оберег на долгое время. Вывели из строя большое количество племени. Заплесневевшие вонючие весенние трупы стали достаточно смуглыми. Не удивляют уже, потому что под ногами целыми сутками. А вы в истории все красивые, губки, уточка. Вечером с качами в басте тусите. Хуже, чем твари. Люди воевали, а вы под три кивова ебаших отдыхали. Ёбаный в рот, как мы от вас уже устали. Считаю, если съебался, лучше б уже нахуй, тогда я не возвращался. Молодой, запускай в небо птицу, надо расшарить оккупантам тылы и нам с группой по-красивому туда зайти. Эти словесные оскорбления не причиняют вам вреда, но если мы выстрелим тебе в ебало, возможно, да. Черепы четкие, поточнее крутите бусон. Когда я сказал, что я тебя люблю, я соврал, дурачок, глаза мне не мозоль. У меня от посадок триггеры и флешбеки, мой автомат никогда меня не подводи. Слышь, фраер, не гони, мы заняли эту посадку, мы на ней и стоим. Пьяный зэсик на позиции опять себе накрутил бигуди. Выстрел с того, ракета ушла ниже и левее. Как подбить того бармалея, что стоит за тремя посадками и хуярит по нам навесной стрельбой. Не знает даже Рой, а он воевал еще с 14 года. Спал неделями в окопах, заебала эта дождливая погода. Пойду танки и пехота. Бежал под плотным обстрелом со спешки пидоров. Еле добежал к своим, позже началась рвота. Сплю бледный после боевки, седой пришел опять начал мозги ебать. Ёбаный старый дед, закрой ебало и дай поспать. Людям в Украине похуй на войну. Они отдыхают пьяные в клубах, но зато кричат, что им больно за страну. Говорят, как им трудно, ждут день судный. Разбил бы ебать бала каждому пиздострадальцу. Греет душу небо голубое и стугно. Кадыровцев до сих пор не видел на войне. Снимают тикток, как тёлки с ХТЗ. Хуй знает, что у них на уме. И как когда-то свободный народ стал шестеркой в руках у царя и беспонтовой боевой единицы. И после победы полетим бандой в Ниццу. Отдохнем там красиво, до сих пор не пью пиво. Закрой свое рыло, сыкливую ебан. Иди почитай Коран. Чёткому за то, что вернулся с космоса в реальный мир, салам. Я что-то тоже лето вспомнил, молодого.
Уютный погребок и гречка, как в столовой. Прыгай в свой форт и привези еще нам побольше ништяков и молока сгущенного. Обидно, что сверток бумажный ушел со стола. Огрыдно, что какая-то гнида на это пошла. Но пошла и пошла, но обстановка накалялась, и новые герои появлялись. Был открыт огонь, чтоб свои раздуплились. Попытка не удалась, во двор переместились, где после тяжелых ударов они согласились. Ну конечно, воспитательные работы от Владислава Андреевича проводились. Утром снова план, планирование планом плана. Колонна выдвигается плавно, через реку пидоры сидят в плавне. Банда Глэка открывает огонь со всех орудий. На завтрак жареное мясо, хотелось бы штрудель. Операция «Рамзан» окончена, личный состав и техника противника уничтожены. Пидоры, вы уничтожены,